сирийский дятел. Оперение черно-белое, как у большого пестрого дятла, однако между черными усами и за шейком нет черной перемычки, а на крайних рулевых перьях хвоста меньше белого. Подхвостье красное с розоватым оттенком. На боках тела бывают темные пестрины. У самца темя черная с красным пятном на затылке. У самки красное пятно на затылке отсутствует. Населяет фруктовые сады, парки, придорожные полезащитные лесные полосы, лесные насаждения в окрестностях населенных пунктов, пойменные и байрачные леса, избегает крупных лесных массивов. Дупла устраивает главным образом в стволах плодовых деревьев и деревьев с мягкой древесиной. Питается ядрами косточек вишни, абрикоса, сливы и другими растительными кормами.